Всем привет! Вы на канале Crazy Trekkers. Здесь вы увидите наши приключения в походах, а также между походами, а еще здесь вы найдете полезные обзоры нашего снаряжения. Сегодня я отправляюсь в ноябрьский лес и буду тренироваться разводить костер под названием «Стена», а также юрлок, какой-нибудь из них, ну либо оба, если получится. Мою задачу, я собой горжусь. Из инструментов у меня с собой только один маленький ножичек и коробок спичек. В теории я знаю, как разводить эти костры. За это спасибо Максиму Медведеву и Григорию Соколову, а также каналу про тайгу. С этих каналов я набралась очень много полезной информации. Сейчас пойдем и проверим, работает ли она. Я планировала управиться до темноты, поэтому сразу начала собирать хворост. Я буду по пути собирать все ветки, которые находятся от земли, хотя бы на высоте полуметра. Лучшие дрова для растопки — это еловые и сосновые. Вот. И я не могу пройти мимо вот такого вот. Возьму от него щепок. Ай. Да, сломать их, кстати, не так уж и просто. Моя авоська пополнилась отличными щепками. Ну, строго говоря, я не полный новичок. Все-таки у меня был кое-какой опыт по разведению костра зимой. Но опыт был не особо удачный, поэтому он не считается. А дело было так. Сумасшедшая мамаша решила пойти с двумя маленькими детьми в лес в лютый мороз. Правда, я предусмотрительно купила всем валенки, чтобы мы не замерзли. Ну так вот, наша цель была развести костер, попытаться построить шалаш и провести в лесу какое-то время и не замерзнуть. Вот, понимаете, некоторые вещи, которые кажутся очевидными бывалым туристам, совершенно не очевидны простому обывателю. Вот, например, в том походе мы совершили все возможные ошибки, которые только можно. А именно, собирали валежник. А валежник – это как раз тот тип дров, который собирать ни в коем случае нельзя, потому что это самые мокрые дрова в лесу. Это была первая ошибка. Вторая ошибка – мы собирали в основном березовые дрова. Я рассуждала так, что береза имеет бересту, значит, она будет гореть. Ой, вот. Но почему-то эта береза не желала гореть. Тайну этого явления мне открыл Максим Медведев, чье видео я посмотрела совсем недавно. Оказывается, береста как бы консервирует древесину, и она не может высохнуть. То есть даже любая сухая береза, она внутри всегда будет сырой. Я этого не знала. И, короче говоря, все наши старания были направлены на то, чтобы просто костер тупо не умер. Он еле теплился, он даже тепла особо никакого не давал. И все потому, что мы топили его березой. Так вот, сегодня я знаю правила о том, что те дрова, которые лежат, собирать не надо, они самые мокрые. Те дрова, которые находятся на высоте примерно 50 сантиметров, они менее мокрые, и у них все-таки есть шанс как-то гореть. А те дрова, которые находятся выше, там метр-полтора, это наиболее подходящие дрова. А еще самая подходящая древесина для растопки костра – это хвойные породы, типа елки и сосны. И если найти сушнину, которая стоит, а не лежит, обязательно стоит, то у вас есть шанс развести костер. Я с собой взяла ножичек, вот такой вот небольшой, и нашла березу. Сейчас я соберу с нее бересту. Вот, у меня есть береста. Чтобы не заблудиться в лесу, я взяла с собой разноцветные ленточки. Сейчас моя задача найти поваленное дерево, которое, желательно, которое не полностью лежит на земле. Я сейчас пособираю дрова. Так, ломаются отлично. Я предусмотрительно захватила с собой веревку, и сейчас я попробую сделать вязанку из дров. Привязала веревку к палке, кладем на землю, как показано было в видео, и сюда складываем дрова. Так, теперь нужно петлю продеть вот сюда и вот так вот вокруг палки. И оно вот так затягивается. Надо веревку укоротить.
Мне кажется, я нашла подходящее место. Вот здесь есть поваленное бревно, которое висит над землей. И я сейчас попробую соорудить костер под названием «Стенка». Теперь моя задача найти 3 таких толстеньких ствола, которые будут примерно высотой 1–1,5 метра. Сейчас я этим и займусь. Пока шла, увлеченная этими поисками деревьев, я чуть не забыла про метки и поняла, что все-таки туалетная бумага рулит, ее лучше видно. А вот эти красные ленточки, их вообще не видно в темноте. Так что у меня с собой будет комбинация ленточки и бумага. Я взяла с собой штаны из Таслана, чтобы мне не пачкать мои вот эти штаны. Они будут меня защищать и даже реально надеть, не снимая ботинки. Так как мне жалко пачкать мою курточку Arc'teryx, и в избежании того, что я ее порву, я взяла с собой еще софтшельную куртку из секонд-хенда, в которой я и буду заниматься сбором дров. Надо собирать сухостой. Вот я нашла такое дерево. Оно, правда, тонкое, но зато оно гарантированно сухое, и оно такого веса, который я смогу утащить. Вот. Его надо... Ой, оно даже очень легко сломалось. Так, даже я его сломала прямо сразу же. Оп, отлично. Вот, тяжеленько. Если бы было дерево более толстое, я бы его не утащила. Короче, одно готово. Нашла еще одно. Вот такое сухое, сушнина. Сейчас я ее попробую завалить. Есть. Готово. Мне бы его сразу сломать надо. Теперь моя задача найти 2 дерева, которые растут вместе, чтобы поломать вот это длинное дерево, которое я свалила, на более короткие. Вот такие деревья, но они не очень близко друг к другу. И еще есть вот такая береза двойная. Сейчас я попробую сначала с березой. Как хорошо, что я купила себе селфи-палку. Теперь проще устанавливать телефон. Никак. Оно не ломается. Никак. Не ломается. О, есть. Ух. Никак. Дальше, похоже, мне не сломать. А если вот так вот попробовать? Хоть и с трудом, но метод работает. Так, ну вот эту, боюсь, что с этой штукой я не справлюсь. О, никак. Она уже почти сломалась, но не сломалась. Мне повезло, щепка. Дерево мешает вот это. Это я не предусмотрела. Так, ладно. Нужно наступить. Ой. Yes. Ура. Ой, ну, последний. Ой, ё-моё, что ж я сделала-то? Мне ж нужны длинные. Я увлеклась и перестаралась. Мне ж нужны длинные палки.
а я их чуть не переломала на маленькие кусочки. Вовремя хотя бы одна длинная у меня есть. Так, я пошла искать новые стволы. О, вот еще одна сушнина, которая уже покосившаяся. Сейчас я ее быстренько завалю. Во, даже с корнем выкорчевала. Этот ствол толще. Смогу ли я его сломать таким же макаром? Сейчас мы узнаем. Для начала я отломаю макушку, потому что она слишком длинная, мешает мне его тащить. О, макушка ломается легко. Есть. Теперь, наверное, будет легче тащить. Вот такая у меня получилась кучка. Еще маленькие сучочки, которые пойдут на растопку. Вон я повесила туалетную бумагу, чтобы не потерять место, где у меня рюкзак остался с моими вещами. А в рюкзаке много всего нужного. Я взяла утепляшки. На случай, если я замерзну. Кстати, ноги у меня уже подмерзли. Предыдущие поломанные дрова. Вот они все. Ух. Главное, что мне тепло. Но ноги в этих ботинках уже начинают подмерзать. Наверное, я собрала достаточно дров для того, чтобы запалить костер. В мою задачу не входит сидеть в лесу очень долго. В мою задачу входит развести костер и убедиться, что у меня это получится, несмотря на то, что дрова в лесу сырые. Вот. И я хочу попробовать сделать такой костер, который дает тепло по ногам, чтобы мне согреть свои ноги замерзшие. Так, сейчас я вот эти дрова буду прислонять вот к этому бревну, но предварительно мне нужно убрать вот эти ветки. О, у меня отломалась ножка от селфи-палки. Ну вот это что такое? Вот посмотрите. Вот, называется дешевая селфи-палка, сломалась уже сразу же. И как я теперь буду снимать? Интересно. Подождите. Нужно поставить палки так, чтобы между ними не было промежутков, и они образовывали одну сплошную стену, которая будет отражать тепло. И вроде бы я все делала правильно, но в какой-то момент меня переклинило, и я решила, что это бревно слишком толстое и слишком высоко находится от земли, и решила искать другое. Ничего лучше я не придумала, но сейчас будем пытаться сделать этот костер. Придется перетаскивать все дрова, благо они недалеко. Так, я высыпала содержимое авоськи. Это у меня растопка, это дрова, которые я притащила. Теперь мне нужно расчистить вот здесь вот, убрать мокрый мох. Конечно, вот это бревно, которое я положила, это очень плохая идея, потому что оно совершенно трухлявое. Ой, блин, разрушила все сооружение. В общем, я решила добавить еще одну дровину, которая хотя бы имеет шанс загореться. Потому что вот эта березина, она точно гореть не будет. Еще у меня в запасе вот это дерево, которое я выкорчевала. Вот, возможно, даже я его положу. В общем, я опять все переделала. Вместо этой трухлявой березы я положила 2 сушнины, на которые у меня будут опираться мои палки. Вот. Но палки, к сожалению, у меня слишком длинные. Длиннее, чем надо. А сломать я их не могу. Вот. Мне будет немного неудобно. Берем здесь вот это все. Этот весь мокрый мох. Мучилась я так довольно долго. Прошел уже почти целый час с тех пор, как я начала ломать дрова и устанавливать костер, а воз и ныне там.
В теории эта конструкция довольно простая, но на деле мне пришлось очень долго повозиться, прежде чем я смогла установить все эти палки. Сложность была в том, что все палки были разной длины, а я никак не могла это изменить. Я думала, что самое трудное будет наломать дрова, но самое трудное оказалось их установить. Они постоянно валятся. Ну, сейчас буду пытаться развести какой-никакой костер. Наконец-то я начала складывать сам костер. Вниз я положила немного бересты, а сверху сухих веточек, которые собирала по дороге. Ладно, попробую зажечь. А вот что-то получится из этой затеи. О, щепки же еще есть. Коробок спичек. Ну, у меня еще есть зажигалка, но я попробую спичку, мне больше нравятся спички. О, загорелась береста. Так, теперь пора подкидывать более толстенькие дровишки. Теперь успех моего костра будет зависеть от того, какие дрова я собрала. Если степень их влажности невысока, то они должны быстро высохнуть и загореться. Задача минимум выполнена, костер я разожгла. Теперь задача максимум сделать так, чтобы вот эти палки, которые опираются на бревно, чтобы загорелись они. Потому что смысл был в том, чтобы соорудить не просто какой-то костер, а тот костер, который будет греть меня снизу по ногам. Должны загореться вот эти длинные палки. Вот. Уже разведя костер, я поняла, что совершила ошибку. Свою ошибку я поняла поздновато. Надо было его зажигать поближе вот к этим толстым бревнам. А я его зажгла далековато. Теперь мне приходится постепенно подкладывать дрова туда вот поближе, чтобы наконец загорелись толстые палки. Пока что успеха в этом я не добилась. Но я не остановлюсь, пока не добьюсь. Вот. Костер, посмотри, как разгорелся. Это даже я там ничего не делаю. Класс. Это мне помогли эти вот щепки. Они сыграли прям ключевую роль. И береста помогла. Хоть ее было мало. Я сооружу себе место для сидения, короче, трон, на котором я буду сидеть в надежде, что мне удастся все-таки согреть ноги, потому что ноги у меня подмерзли, хотя самой мне тепло. Вот, а уже, посмотрите, уже темнеет, ё-моё. О, сейчас покажу, костер-то разгорается, и у меня даже есть шанс, что вот эти длинные бревна все-таки загорятся, и получится то, что я хотела. Йоу. Сяду. Во, сижу, ботинки промокли. Пока что тепла от костра особо я не ощущаю. Если такой костер сделать правильно, то должно идти тепло прямо по земле и греть мои ноги. Ну, пока что я очень слабо ощущаю тепло от этого костра. Таким костром не согреешься, в общем. И я подумала, что пока он тут разгорается, наверное, я на себя надену еще под эту куртку свой Arc'teryx, чтобы не допустить замерзания. Потому что вдруг он не разгорится, и тогда я буду мерзнуть, что ли. О, разгорается. Вот. С одной спички. Круто. Я собой горжусь. Так, я так чувствую, что тех дров, которые я насобирала по дороге и наломала здесь, мне явно недостаточно. И мне, видимо, придется заняться ломкой дров. А, я же забыла одеться. Сейчас я сначала оденусь.
Пока что все советы Григория Соколова отлично работают. Конечно, мне сделать эти действия не так легко, как мужчине, но тем не менее, видите, я сумела наломать эти дрова. Хоть они не очень толстые, но тем не менее они есть. Вот, проблема, конечно, с этим селфи-палкой. Как мне теперь ее устанавливать с этой сломанной ногой? Очень неудобно. Что ж, примемся снова за ломку. Немножечко еще дров наломала. Но этого недостаточно. А проблема-то вся в чем? Что ту дровину, которую я хотела сломать, она у меня лежит. Вот она лежит. То есть мне ее не использовать как дрова, потому что она служит опорой. Так, а костер уже прогорает, надо поторопиться. У меня такое ощущение, что мне не удастся сделать костер, как я хотела. Что-то я сделала тут явно не так. Ну, точнее, я знаю, что я сделала не так, но я не знаю, как это исправить. Но попробую что-то исправить. Мне не нравится то, что происходит. Это не то. Короче, сейчас я все разберу, разобрала. И попробую все построить заново. Короче, вот смотрите, что я сделала. Я решила сделать юрлок, потому что стенка у меня тут не получалась. Конечно, он далек от идеала. Ветки должны быть гораздо более толстые. Вот даже нашла толстую сейчас. Короче, сейчас я попробую соорудить юрлок. Возможно, это будет лучше. Не все так просто, оказывается. Тонкие надо класть с краев, а толстые посередине. Потух, пока я возилась. Только для юрлока у меня один минус. Вот это бревно должно быть до самой земли, а оно у меня висит. В общем, надо туда что-то положить. Вот этот, наверное, подойдет. Хороший обломок.
маловато. Фу, надо еще положить что-то. Монтируя видео, я заметила, что костер дает очень мало дыма. Это говорит о том, что я выбрала правильные дрова. Палки будут изображать у меня нижнее бревно, которого нет как такового. Где мне взять короткое бревно? С короткими у меня проблемы. Они не хотят ломаться так, как надо. Так. Говорят, что для того, чтобы он разгорелся лучше, надо сверху положить какую-то палку. Сейчас проверим, что-нибудь получится из этого или нет. Я, правда, не понимаю, как это работает, каким образом это работает. Так, ну палка что-то не хочет лежать на них, на всех. Короче, вот эта палка, которая лежит сверху, она призвана усиливать тягу. Я не знаю, как это должно работать, каким образом, но я послушаюсь умных людей и положу вторую палку. Посмотрите, что происходит. Костер хоть у меня такой немного погасший, но сейчас мы его... По идее, эта тяга должна его оживить. Вот щепки. Щепки прямо это находка ценная самая была. Вот. Но щепок, к сожалению, у меня уже нет. Все истратились. Ждем. Проблема заключается в том, что вот здесь у меня щели. Тут должно быть сплошное бревно, а у меня оно не сплошное. Ну, в общем, как это исправить? Надо найти тонких веток, которые закроют эту щель. Сейчас пойду их искать. Нашла против подходящую тонкую веточку. Закрыть эту дырку. Вот. Блин. Ну, к сожалению, она эту дырку закрывает, а другая дырка открывается. Да. Ну, в общем, я делала неправильно, потому что я другой костер собиралась изначально делать. Ну, работаем с тем, что есть. Другое мне уже не сложить, потому что уже темнеет. Мне нужно уже скоро... Так, эти что-то раздвинулись. Вот, их надо поправлять. Короче, суть этого костра в том, чтобы сложить вот так вот веером. Ну, правда, вот эти бревна должны быть гораздо толще, сантиметров по 10 хотя бы. У меня они такие тоненькие. Ну, это для тех, кто собирается ночевать в лесу. Я ночевать в лесу не собираюсь, поэтому у меня они вот такие вот короткие. Так. И, в общем, чем шире вот этот веер, тем больше будет площадь обогрева. У меня пока что особо нету никакой площади обогрева, потому что горит оно слабо. Пока что покажу вам лес, в котором я нахожусь. Он довольно глухой. И вообще уже темнеет. Как всегда, я не понимаю, почему на видео всегда обстановка выглядит гораздо светлее. Хотя уже сумрак. Мне, видимо, придется выходить в темноте. Но у меня есть фонарик, так что я не боюсь. В общем, я хоть и развела костер с одной спички, но горит он плохо. Даже вот эти мои любимые щепки, вот даже вот она щепка, даже они не хотят особо гореть. Представляете? Вот. Короче, развести костер — это полдела. Главное еще суметь его поддержать, чтобы он не помер. Пока что у меня это получается плохо. Я наломала хвороста. Вот. Сейчас мне немножко с костром стало получше. Надеюсь, что этот хворост поможет разгореться толстым дровам. Потому что толстые дрова пока что гореть не желают категорически. Хвороста тут полно. Таких вот маленьких веточек. Но проблема в том, что они перегорают быстро. Угли есть, а огня нету, пламени нет как такового. В общем, какая-то фигня получается. Пока что оно не работает у меня. Ну, потому что изначально я делала неправильно. В общем, вывод. Если в лесу вы заблудились и вам нужно переночевать, то, видимо, вы всю ночь проведете, пытаясь поддерживать огонь. Ну, конечно, если вы такие же неопытные, как я. О, так, что-то появляется. Давай, гори. То у меня уже ноги замерзли.
От костра пока что толку мало, он не греет вообще. Потому что это не костер. Это какая-то фигня. Вывод. Даже если вы подкованные теоретически, это не факт, что вы сможете сделать все практически. У меня проблема. Сейчас уже почти 4:30. В лесу уже так хорошо темнеет. Костер у меня пока что вот в таком состоянии. Ну, то есть он, конечно, горит, но большие ветки пока даже не вздумали. Ну, вот. Хотя, смотрите, вон, наконец-то костер достает до вот этих веток верхних. И, возможно, я близка к успеху. Как только загорятся вот эти большие ветки, я буду считать, что я достигла своей цели. Вот. Но пока что еще это не факт. Короче, пойду собирать еще хворост. Он мне поможет поддержать вот этот огонь, чтобы сырые дрова наконец-то высохли. Сухих таких сучков много, к счастью. О, посмотрите-ка, что творится. Йо! Смотрите, у меня загорелись верхние палки. То есть вот этот метод, что нужно сверху класть перекладину, он работает. Палки загорелись. Йоу! Круто. Так. Они постоянно норовят укатиться куда-то. Ну, говорят, для того, чтобы усилить эффект, нам можно положить туда еще палок. Сейчас мы положим еще одну. И тогда, надеюсь, дело пойдет еще лучше. Так. Во! Наконец-то у меня костер. Хорошо, что я взяла с собой очки. Потому что в темноте найти вот эти мои метки, которые я тут понавешала, будет без очков очень сложно в темноте. Даже с фонариком. Йо! Он горит. Ребята, я крутая. Так, ну-ка, попробую сесть на свою сидушку и проверить, насколько этот костер меня обогреет. Так. Ну, пока что я, в принципе, чувствую тепло, но не жар. Потому что обещано, что этот костер дает такой жар, что вам будет прям как в печке. Пока как в печке я себя не ощущаю, но кое-какое тепло есть. Вот. Так, у меня тут немножко раздвинулись палки, это плохо. Надо их сдвинуть. Дело пошло. Так. Надо, наверное, еще дровишек. Или, может быть, мне на этом успокоиться, посчитать, что я свою миссию выполнила, как вы думаете? Да, надо было вести стрим, чтобы мне можно было слышать ваше мнение в прямом эфире. А тут я одна, одинешенька, не с кем поговорить, кроме телефона. Я собралась было притащить еще одно бревно, которое я завалила. Но сейчас я уже думаю, может быть, не надо, потому что вроде как миссия выполнена. Вот это бревно. Оно очень длинное и тяжелое. У него вон этот конец такой. Я его все-таки притащу. Зря его, что ли, валила. Так. Ой, оно застряло. О, посмотрите на это. Я его сделала. Йоу! Он горит. Ребята, это круто. Сзади полагается еще натянуть тент, чтобы он отражал тепло. А костер горит шикарно. Телефон близко не буду подносить, потому что я боюсь, что с ним что-нибудь может случиться нехорошее. Короче, я решила, что я не буду больше подкладывать дров, потому что мне уже надо возвращаться. Я не хочу блуждать в темноте. Уже жар от костра до меня доходит. Вот. И даже у меня есть шанс согреть свои ноги. Даже не знаю, стоит его тушить. Вряд ли здесь разгорится лесной пожар, потому что лес сырой. Вон моя метка беленькая висит. И где-то в той стороне находится дорога. В общем, я экспериментом своим довольна. Как вы можете видеть на видео, уже темно. Да, то есть, ну, вообще вокруг в лесу гораздо темнее, чем вы видите. Вот. Костер отлично горит.
Я зажгла его с одной спички, напоминаю, для тех, кто забыл. Похвастаюсь еще раз. Сейчас я подумала, может быть, мне рассказать вам какую-то историю, сделать этот самый подкаст из леса. Слышите, мне становится реально жарко. Этот костер, даже криво сложенный, прекрасно работает. Мне тепло. Я тут сижу, это даже без экрана мне тепло, представляете? А если бы у меня еще сзади был экран, в виде какого-то тента, то мне было бы еще теплее, то есть мне бы стало совсем жарко. Мне было так уютно сидеть у костра, что я решила записать подкаст, который, возможно, я выложу когда-нибудь, а может быть и нет. В результате я досидела до полной темноты, периодически подбрасывая дрова. А то костер у меня хоть и горит, но там нижние ветки прогорели. Так понимаю, что настало время, когда мне нужно возвращаться домой. И теперь самая трудная задача – это найти мои метки, по которым я должна выйти на дорогу. И смогу ли я выйти на дорогу, вот это большой вопрос. Покажу, как я буду искать дорогу. Чуть не забыла, у меня же с собой есть термос. Но я так согрелась, что мне даже горячий чай не понадобился. Но я все-таки его попью, потому что пить хочется. Вот. Вот он, мой чай. Костер до сих пор еще горит. Вот. Я даже не знаю, мне его жалко тушить. Он такой теплый. Я прям согрелась вообще конкретно. Мне так хорошо. Нет, ботинки у меня не высохли. Они так мокрые остались. Но мне тепло. Так, сейчас я костер, наверное, просто раскидаю в разные стороны. Ну вот. Разобрали. Вот эта палка перегорела. Уже. Угли очень горячие. Кстати, можно было в них вполне приготовить какую-нибудь курицу. Но хорошо, что я курицу не взяла. Есть я не хочу до сих пор. То, что я с ней сейчас сделала, с этой курицей. Так. Эх, он так уютненько смотрится. Термос с чаем пригодится для таких действий. Заливаем. Ну вот, теперь тут, конечно, есть еще уголечки, но я думаю, что это уже не страшно. Нальем сюда еще. Ну вот. Господи. Никак. Что-то мне никак не закрутить. О, все. Закрутила термос. Все, я пошла. Ну, а теперь вы сможете посмотреть, как я буду возвращаться по меткам. Вон одна метка. Сейчас я фонарик даже могу сделать посильней. Вот, смотрите, как он далеко бьет луч. Мне вполне реально. Ну, видите, туалетная бумага все-таки она лучше, чем эти самые ленточки. Тем более сегодня не было ветра. Так, я буду снимать ее по дороге, по ходу дела. Ага, вот где еще следующая метка. Круто. Но я помню, надо следы искать мои. Во, мои следы. Вот, я здесь шла. И вон тут мои следы. Вот они. Не очень хорошо видны, конечно. Но где-то должна виднеться. Ну, правда, я не уверена, что она будет виднеться. Потому что эти ленточки, они такие тусклые. Издалека их очень плохо видно. Бумага все-таки лучше. Да, не видно ничего. Круто, конечно. Надо идти по своим следам. Но я их потеряла. Так, а где мои следы-то? Вот тут я, может быть, тут шла? Нет, я тут не шла. Уху. Так. Ну, я примерно знаю направление, как мне кажется. Хотя, как показывал мой предыдущий опыт, направление у меня постоянно шло не в ту сторону. Так. О!
Вон, смотрите-ка. Сейчас покажу. Вон беленькая. Туалетная бумага все-таки лучше видна. Нам много. Да здравствует она. Йоу. Вот она, моя хорошая. Их. Снимаем ее. И ищем. А вот дальше у меня были ленточки. Так. Ладно, пока выключу. Все-таки ленточку я нашла. Хотя вечером она, видите, видна очень плохо. Я ее тоже сниму сейчас. Так, сложно снимать селфи палкой. Во, все, сняла. Так, ну вот. Ага. И теперь я не вижу ничего вообще. В общем, я где-то недалеко от дороги. Я же не уходила глубоко в лес. Поэтому мне, наверное, не очень сложно будет выйти сегодня. Хорошо, что я далеко не ушла. Представляете, если бы я углубилась куда-то, сейчас бы в темноте искала эти метки. Ёлки-кирный бабай. Не вижу никаких меток вообще. Ничего похожего. И даже следов своих не вижу. Хотя вот на вот таком снегу они должны быть, по идее, хорошо видны. Но не видны. Так, ну, блин. Ладно, вот я просто попробую пойти без меток, а просто туда, куда мне кажется, надо идти. А мне кажется, надо туда, вперед. Видите, фонарик бьет очень далеко. Прекрасно все видно. Но поможет ли это мне найти дорогу? Потому что, потому что метки я вообще, вот здесь вот я точно не шла. Я не помню, что здесь валялась вот такая береза, мама родная. Ну все, если я заблудилась, мне будет очень весело. Поздравьте просто меня. Я тут не шла. Совершенно точно не шла. Так, меня все время тянуло влево. Значит, надо попробовать пойти вправо. По этому принципу. Раз мне все заносило влево, надо немножко забирать в другую сторону. О-о. Да, что-то вообще не похоже на то, что приближается дорога. Она ведь должна быть рядом. Я же недалеко от дороги ушла. И никаких меток я не вижу. Блин, вот это да. И тут еще эти буреломы. Вот, честная. Да, как бы мне не пришлось возвращаться. Хотя я уже не вернусь к тому костру. Я его просто не найду. Теперь, если я захочу остаться ночевать в лесу, то мне придется разжигать новый костер. Благо, я уже имею опыт. Но я надеюсь, до этого не дойдет. Потому что я хочу спать в кровати, а не в лесу. Мама, куда я иду? Слушайте, а мне уже становится страшно. Я не вижу дороги вообще. Ну где же она? Она же должна была быть рядом. Как так-то? Неужели я заблудилась? Мама честная. Вон слышны машины. Где-то там гудят. Но дороги я не вижу. Это печально. И меток я тоже не вижу. Потому что это ленточки дурацкие. Совсем не видны. Так, ну, я надеюсь, там-то есть дорога хоть? Или нет? Дорога-то тут? Ну, просто поздравьте меня теперь. Похоже, что я заблудилась по-настоящему. Потому что я совершенно не вижу никаких меток. И даже вообще ничего похожего на то место, где я была, нету. Да, моя мечта, похоже, сбылась. Я же мечтала заблудиться в лесу. Но я, правда, не мечтала заблудиться в лесу ночью. О, слушайте, дорога, смотрите. Слушайте, это все-таки дорога. Я на нее вышла, ура. Теперь я спасена. Фух, только я, правда, не знала, что это за дорога. Надеюсь, это та, по которой я шла сюда. Вот. Видите, как далеко фонарик бьет вперед. Вон. Короче, ну все. Думаю, дальше ничего интересного уже не будет. Купаться я не буду. Я
топаю домой. Но проблема заключается... Проблема, конечно. А проблема-то задача — это